От долгожданной встречи не дождался того, что от случайной получил. Как с лучшим другом искренне смеялся и словно в юности подумал, полюбил. Уже давно к утру летело время, а мы расстаться так и не смогли. Сгорали звезды, угасая, тлели. Падал и цвет мерцающей зари. А я с тобой по-юношески робок, и будто вскользь руки твоей коснусь. Я в дивном сне, я маленький осколок, в твоей судьбе навеки растворюсь. Наступит день, все непременно смоет, затянут вновь